Приветствую всех на моем канале. У меня очередной объект для очередного портфолио. Эту печь надо разобрать, которая горела только наполовину. Камин с правой стороны, как говорят, вообще не справлялся со своей работой. Хотя смотрим, как он достаточно и небольшой. Вот я уже начал разборку. Трубу подвесил. И в процессе трубу, возможно, придется разобрать, потому что в одном ряду у трубы 4 кирпича. Вот моя очередная работа. Как я говорил раньше, ни одних работ повторяющихся у меня нету, они все разные. В чем-то отличие все равно присутствует. Может, с виду где-то прослеживается сходство, но все работы разные, так как и эта работа. Особенность этой работы, что фундамент здесь уже, чем сама печь. Поэтому с каждой стороны примерно на четверть кирпича выдвинуто основание за пределы фундамента. Это ничего страшного, весь вес будет, с учетом перехлестки кирпича, будет распределяться по фундаменту, хотя фундамент он и меньших размеров. Если рассматривать переднюю часть, это будет каменопечь, такой столбичек с небольшой пяточкой. Вот эта часть, она висит примерно на пол кирпича от фундамента. Вот видно тут тычки, то есть они наполовину висят. Но вес самой печи, он будет не на эту стену. Вес самой печи будет располагаться чуть-чуть углубленнее сюда вот. Тут будет такая пяточка располагаться, а массив будет давить в это место. А здесь уже фундамент, поэтому вся печь ни в коем образом, даже если захочет лопнуть, отвалиться за пределы фундамента, у нее не получится, так как массив печи, главный массив, самая тяжелая часть, будет распределяться по основанию печи, по фундаменту. Ну, как-то, надеюсь, объяснил. И опять же, на дворе зима. Работают два обогревателя на 2 киловатта. Вот один, и вот за дверью второй. В данный момент поддерживается всего 1 киловаттом обогрев помещения. Помещение прогревается до плюс 15 градусов с помощью 1 киловатта. А 2 ставил, то есть 4 киловатта обогревали помещение только когда я заезжал сюда, когда прогревал помещение. Тогда надо было усиленный прогрев, стены холодные. И кирпич, который с улицы я завозил, он тоже ледяной. Поэтому надо было как-то прогреваться, и включались 4 киловатта. Таким образом работаем. Так, ребята, печь у меня не заработала. Причина — это узкая труба. Вот труба, которую я не хотел разбирать, но придется. Все это оговаривалось заранее. Но что я вам хочу показать. Труба, конечно, маленькая, в ряду 4 кирпича, а должно быть 5 кирпичей в ряду. Тогда вот внутреннее отверстие, оно было бы в 2 раза больше, и это бы хватило бы для работы камина печи. А хотел я вам показать на кирпич, который совсем недавно, эта труба была сделана, не знаю, сколько лет прошло, года лет 5, наверное, не более. И смотрите, как кирпич напитывает влагу и рушится морозом. Я могу его руками отщипывать. Кирпич буквально расслаивается. Потому я рекомендую кирпич не использовать для труб, а трубы делайте сэндвича. Сюда привезут сэндвич трубу. Эта труба будет полностью переделана. Будет 5 кирпичей в одном ряде. Отверстие будет примерно 14 сантиметров на 26.
ну, вдвое больше вот это отверстие. И печь идеально заработает. Позже обязательно покажу, как будет происходить работа. Ну и разборка. А разбирать тут особо и нечего. Труба сама разваливается, как видите. Уважаемые зрители, печь у меня заработала. Труба стала в 4 раза больше. Вместо 4 кирпичей в ряду я сделал 6 кирпичей в ряду. Это в 2 раза больше запас по тяге для трубы. И сейчас печь работает и с летним ходом, и без летнего. Ну, к сожалению, она сейчас не замыта. Когда замою швы, я вам покажу, что она будет намного красивее. Сейчас на нее смотреть, пожалуй, и не стоит. Не совсем презентабельно. Но хотел я показать вам зонтик от трубы. Зонтик я уже спилил, потому что у зонтика лапки были вот такие маленькие. Получается, расстояние от зонтика до выхода трубы маленькое. А диаметр у нас внутренний вот 25 сантиметров. Это очень хорошо. Это очень хороший диаметр, но так как шляпа зонтика низко находится, дым ударяется в зонтик, в шляпу, и тормозится движение всего газового потока. Поэтому я отпилил зонтик. От стартовой пластины отрезал нержавеющие пластиночки, вот такие 3 штучки, их 3. Сейчас я вот керню керном углубление и буду высверливать отверстие. Вот на одной лапке уже высверлил вам, если видно, вот. Так я делаю обычно на шурупы, но шурупы у меня закончились. Но болты диаметром 6 мм остались. Поэтому эту шляпу я удлиню и сделаю зонтик выше, чтобы сопротивление дымовых газов не ухудшало работоспособность печи. Сейчас посмотрим, что из этого получится. Ну вот, в принципе, колпак готов. Давайте поставим. Соотношение сторон, если мерить рулеткой. Где моя рулетка? Диаметр, как я говорил, 25 сантиметров. И смотрим высоту. Вот так, до зонтика 19 сантиметров. То есть дым будет выходить и нормально будет без заторможиваний выходить в окружающую среду. Плюс зонтик тоже будет работать, но если вода немножко попадет, она печки никакой погоды не сделает. Многие печи вообще без колпаков функционируют и не разваливаются, и не намыкают, так как при самом большом ливне туда может, ну, полстакана воды, если попадет, в лучшем случае. Это в ураган, в ливень, в шторм какой-нибудь. Ну а так, конечно, зонтиком лучше, чем без зонтика. Зонтиком совсем не то, что без зонтика. Ну, шутка, хотел шутку сделать. Получилось немножечко не так. В общем, когда все будет готово, покажу вам всю конструкцию целиком. Уважаемые зрители, объект сдан. Я его топлю уже вторые сутки. Он топится вот таким вот слабеньким огоньком почти весь день. И вчера топился. Печь почти полностью высохла при таком интенсивном топлении. Главное, чтобы огонь был не сильно большой при сушке печи, а то печь может полопаться. Вот у меня за 2 дня она почти полностью высохла. Особенно верхняя часть, она более горячая, чем нижняя. Дымоходы идут, как видите, до самого пола. До вот этих вот квадратненьких ревизий. Они тоже горячие. Тут слева 2 дымохода и справа 2 дымохода. То есть один дымоход идет вниз, второй вверх. То же самое с обратной стороны печи. Там, где топка,
дальняя часть из шамотного кирпича. Между шамотом и красным кирпичом нет базальтового картона. То есть шамот вплотную приклеен к задней стенке печи. Тем самым теплопроводность у печи с задней стороны увеличивается. И трещины отсутствуют. Печь на горячую растапливается даже без летнего хода. Вот у меня летний ход, но конструкция настолько удачная, что летний ход он нужен только при холодном розжиге. Скажем, если зимой люди приедут себе на дачу, придется растапливать с летним ходом. В остальных случаях его можно и не трогать, в данном случае он закрыт и задымление полностью отсутствует. Стекло также не сажей не покрывается. Единственный момент, когда я рекомендую топить печь, не с полностью закрытым стеклом, а чуть-чуть маленькая щелочка была. То есть немножечко холодный воздух заходит и отбивает дым от стекла. В противном случае стекло будет покрываться сажей. Это пожароопасный вариант эксплуатации, поэтому надо сделать какое-то приспособление, замок, чтобы дверка сама не открылась. Хотя в режиме камина можно топить с открытой дверцей, только следить, чтобы искры на пол не попали. Пол здесь деревянный, он будет убираться, сноситься, и вместо железной такой дощечки перед топкой, скорее всего, будет устанавливаться кафельная плитка, которая тоже не горит, по пожарным требованиям она обязательно. Давайте закроем дверку, посмотрим, что видно с обратной стороны. На данной печи, вот видно, немножечко кирпичики не досохли, потому что перехлестка между первым дымоходом, точнее первый, он самый дальний горячее, чем передний. Здесь идет вниз, там поднимается вверх. И поднимается примерно вот в этом месте. То есть здесь еще кирпичи достаточно горячие, а ниже они более-менее прохладные, потому что по кратчайшему пути горячий воздух стремится как можно быстрее покинуть нижнюю точку перевала горячих газов. Сверху видим еще одна ревизия, то есть чтобы чистить дымоход, обязательно 6 ревизий делается, 2 сзади и 4 спереди. Если сделать только 2 ревизии спереди, проблемно будет ёршиком, может только каким-то гибким, долезть и прочистить дымоход на всю высоту печи. Печь достаточно высокая, и для удобства сделаны дополнительные ревизии. Вот видим с другой стороны. Это главная юшка. Вторая ревизия. И видим, немножечко не досохло снизу, так как все-таки нижняя часть печи хуже греется, чем верхняя. Хотя тоже греется достаточно хорошо. Какие еще есть особенности этой печи? Фундамент у этой печи был меньше, и по ширине печь не помещалась на этот фундамент, потому с обоих сторон массив печи относительно фундамента выдвинут сантиметров на 5-6 за пределы фундамента. Но часть стены все равно имеется опора на фундамент, поэтому печь четко стоит на своем месте, никуда она не денется. Такое новшество неоднократно мной исполнялось, ни одна печь не лопнула. Спереди вот эта пяточка выдвинута от фундамента сантиметров на 12, на пол кирпича она, считайте, висит в воздухе. Потому первые 2 ряда, вот они тычками выполнены, чтобы ничего не обрушилось. Вот опорная стенка, но эта опорная стеночка, она только для вот этого пьедестальчика. Дальше уже вот эта вот часть, она смещается относительно фундамента тоже сантиметров на 5. То есть фундамент идет примерно вот по этому столбику. Вот видно, что небольшое смещение.